Можно. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Ольга Дмитриевна Кубинская. Я приехала из Черновиц. Есть. У, у меня четвертая стадия рак молочной железы левой с метастазами в легкие, в гортань. В апреле месяце я пролежала в онкодиспансере без всякой надежды. Конечно, меня выписали. Детям сказали две-три недели. Мама больше не продержится. И 29-го дочь позвонила Евгении Сергеевне, поскольку диск пришел раньше, я была в онкодиспансере тогда. Вот мы позвонили, в принципе, конечно, надежду я не теряла ни одной секунды, прочитав газету, еще где-то числа 20-го, 20 скажем, апреля. А дочь, я так думаю, что она сомневалась, но сделала заказ, и 4 числа пришел Бионормалин, 5-го я начала принимать в мае месяце. 22 дня перед этим я не могла даже в сторону ни одну наклонить голову из-за того, что я задыхалась. Вдыхала буквально доли секунды воздух, больше некуда было. А потом 6 я начала ложиться по 10-15 минут на протяжении суток несколько раз, а 11 я уже легла на постель обычно. Начали сходить отеки, успокоилось давление, у меня поднялось. Я гипотоник по жизни и минус функция щитовидной железы. Тут у меня боли, я даже не заметила, когда прошли. Я все время была на обезболивающих, адские боли были. Просто ушло. Грудь была текущая, такая рана, открытая все время. Все это начало закрываться, можно сказать, даже до конца мая успокоилась, закрылась, ничего не выделялось. Свободно начала дышать. Ну, наверное, где-то с месяц тому я пела караоке с сыном, вы представляете, и тянула во все. Я, правда, по жизни всегда пела, а тут не могла, естественно. Ну вот, значит, легкие заработали на полную силу. Через, не помню, какое это было число, в троицу я вышла на улицу. Я живу на пятом этаже, Поднималась я каждую ступеньку и отдыхала по 10 минут, когда меня привезли с диспансер А тут я вышла и поднялась, только один раз отдохнув. Я удивилась вообще. Ну, просто чудодейственное состояние было, ну, крылатые, это мало сказано, просто летающие. Конечно, силы не те, которые бы хотелось, мало еще, но они восстанавливаются, постоянно восстанавливаются. Спасибо Богу и Гальке Кусаркисовичу, за его золотые руки, золотое сердце. Скажите, вот для вас, это, как сказать, что -то Даже больше, я бы сказала. Как вы как понимаете, вы я, я могу выразить свое отношение к нему, что это человек, который дарит людям надежду, даже мало сказано, который учит жить по-другому, правильнее, что ли, который направляет все души наши заблудшие. Я так думаю, вот он говорит, что онкология — это болезнь души. Это так и есть. Если бы люди понимали, что надо всех прощать, ни на кого не обижаться, не держать никаких камней за пазухой, просто улыбаться и дарить людям любовь и добро мне кажется, было бы меньше болезней. Болезней очень много. Люди уходят залпом, просто залпом, не понимая. И понимаете, когда попадаешь в онкодиспансер, надежда тухнет с каждым часом. А тут наоборот. Вот в день несколько состояний души который говорит о том, будет все хорошо. Вы знаете, куда-то просто ушло страх, какой-то, я не знаю, робость, что ли. Уверенность, безграничная уверенность в то, что это все будет хорошо. Спасибо за любовь ихнюю. Я их никогда не видела, я только с ними говорила по телефону. Они все превосходные люди. Атмосфера просто чудесная поговоришь с ними, и уже хорошо на душе. Дай Бог всем здоровья. Пускай хранит Господь. Спасибо.